Привет, друзья! Прошло пару месяцев, как у меня в доме завелся робот-пылесос. От вас поступало много различных вопросов и предложений для тестов. В этом видео я покажу новинку 2017 года от компании Leekra. Интеллектуальный робот-пылесос с большой UV-лампой, бесщеточным мощным мотором и функцией влажной уборки. А в конце видео не пропустите конкурс. Погнали! Заказ был сделан на AliExpress, получил посылку за 14 дней курьером домой. Сверху коробки был мешок и пакет, а вот внутри транспортировочный бокс из картона, а уже под ним заводская белая коробка, на которой изображен продукт и указана модель B6009. Все целое, нет никаких повреждений. По комплекту то внутри находится инструкция на английском языке, также есть русская, ссылка в описании под видео. Между двух пенопластовых слоев расположили всю остальную комплектацию. Запасная тряпка для влажной уборки, виртуальная стена с несколькими режимами, две запасные щетки, пульт дистанционного управления, адаптер питания 24 вольта и 1 ампер, док-станция для зарядки, запасной HEPA-фильтр и сам робот-пылесос упакован еще в пакет. На нем сверху на панели предусмотрена защитная пленка. Как видите, комплектация хорошая, но нет батарей ни для пульта, ни для виртуальной стены. Пылесос, конечно, выглядит красиво, но как вы могли заметить, что и верхняя крышка, и зарядная база имеют черное глянцевое покрытие. Как я люблю говорить, стильно, но не практично. В задней части находится уже установленный контейнер с тряпкой. Крепится все довольно просто и быстро, не вызовет никаких вопросов. Выше расположили длинную UV-лампу, которая убивает различные бактерии. Лампа не фейк, я смотрел разборку пылесоса, действительно рабочая, с заявленными характеристиками. Далее отсек со щеткой, перед которой есть силиконовый скребок. Его нужно извлекать, если использовать пылесос для чистки ковров. Щетка имеет V-образную двойную форму, множество различных лопастей и щетину. Извлекается без усилий, так что и с очисткой от волос не будет проблем. Выше нее две контактные площадки для зарядки, встроенных АКБ, сенсорные датчики по периметру, две боковые трехлепестковые щетки, поворотное колесо, которое имеет резиновое покрытие для меньшего шума при езде. Основные колеса большие, имеют приличный запас для преодоления различных препятствий, шнуров, кабелей и так далее. С передней части дисплей, 3 сенсорные кнопки. Выше него датчик для построения геолокации и сканирования помещения, а внизу кнопка, которая открывает крышку. Под ней расположили контейнер на 1 литр с новым 3D Г-образным фильтром и обычным фильтром. Там же прячется щетка для очистки. Извлечение и установка не занимает более 5-10 секунд времени. Удобно реализовано, но крышка не слишком высоко откидывается, приходится придерживать второй рукой. Сбоку предусмотрена общая кнопка включения, и там же есть порт для зарядки, чтобы не использовать док-станцию. Возможно, в каких-то случаях это также будет полезно. По характеристикам, то, как я говорил, установлен бесщеточный мотор, который работает тихо, при этом имеет мощность всасывания до 3000 паскалей. Новейшим внедрением стал интеллектуальный чип StarCraft, который отвечает за систему локализации и создания картографии помещения. Проще говоря, позволяет пылесосу запоминать комнату, строить маршруты, чтобы в последующей уборке было все быстро, красиво и чисто. Также это позволяет не уделять время уже убранным участкам. Также установлен гироскоп, датчик ускорения и сенсорные датчики. Как заявляют производители, то робот никогда не будет слоняться по дому хаотично. В общем, тут можно еще на это минут 10 рассказывать про все инновации и так далее, но все это детально описано и показано в анимированной графике на странице магазина. Просто хотя бы перейдите и оцените, как китайцы старались покорить русский язык. С некоторых моментов я смеялся. Ссылка в описании. Наша задача тестировать. Этим сейчас и займемся. Приложения для смартфона нет, все настройки и управление происходят при помощи пульта управления. Хорошо то, что для новичка делать ничего не нужно. Включаем кнопку ON, нажимаем Play. Кстати, с нами еще будет общаться женский голос, давать различные указания и подсказки на английском языке. Пылесос приступает к уборке, двигается он по зигзагу. А для того, чтобы он не выезжал за пределы, я установил сразу протестировать виртуальную стену. В ней есть 4 режима работы. Шумит и правда гораздо меньше, чем не так давно обозреваемый мною пылесос от Blitzwolf. Послушайте.
С уборкой справляется неплохо. Для того, чтобы понимать, как работает система, я покажу робот снизу. Можете видеть, что щетки боковые работают вместе с центральной. Я установил минимальный режим, но даже при таком варианте мусор неплохо попадает в V-образный вал. В качестве мусора была выбрана гречка, рожки макароны, мюсли, пшеница. Еду я не переводил, тут всего лишь позаимствовал с кухни горстку. Даже такие большие частицы получается всасывать без проблем. Begin to clean. Ковров в доме у меня нет, но я проверил на диване. Ездит, чистит, справляется тоже. Колеса большие и мощный мотор дают о себе знать. Для влажной уборки необходимо налить воды в контейнер. Помещается чуть более 150 мл воды, хотя в магазине было указано 220. Тряпку лучше предварительно уже смочить. Далее устанавливаем насадку и на пульте запускаем режим МОП. В такой позиции щетки не работают, пылесос просто проезжает по маршруту, при этом тряпка постоянно смачивается капельным путем. Хватает примерно на 15-20 метров квадратных. При помощи пульта можно установить время уборки на 7 дней недели, чтобы автоматизировать весь процесс. Делается просто, опять же, если вам будет интересно, то русская инструкция есть в описании. Что же в итоге? Плюсы и минусы. Плюсы. Убирает довольно неплохо, не хаотично мотается по квартире, тихо работает, даже кот не слишком пугается. Честная большая ультрафиолетовая лампа для уничтожения бактерий, мощный мотор, простейшее управление, большой контейнер для мусора с 3D-фильтром, а из минусов не очень практичный корпус, отсутствие батарей в комплекте, нет приложения для смартфона, как у того же Blitzwolf в этой ценовой категории. У робота от Xiaomi он есть, но и Xiaomi стоит на $40-70 дороже. Влажная уборка вроде как и хорошо, но контейнер маленький, хотя лишнее сливать не нужно. Тут спорный вопрос, ведь не у всех площади по 100-200 квадратных метров, хотя и производители заверяют, что на одном заряде хватает на 200 квадратных метров этого пылесоса. Вот уже прошло несколько лет с появления этих помощников, но и цена никак не снижается, хотя моделей все больше и больше появляется на рынке. Этот вариант пока остается у меня в работе. Если будут у вас дополнительные вопросы, обязательно задавайте. Возможно, кому-то помог с выбором или наоборот отговорил от покупки. Все явные плюсы и минусы я озвучил. Если будете приобретать, то не забывайте вернуть себе часть денег обратно на кошелек при помощи проверенного мною кэшбэк-сервиса. Там есть более 1000 магазинов не только из Китая, но и из ваших городов. Посмотрите, подключайтесь, рекомендую. И теперь конкурс для всех тех, кто досмотрел ролик до конца. Победителей становится все больше и больше. Фотоотчеты, призы, отзывы есть в группе ВКонтакте. А для победы вам нужно всего лишь поставить лайк на это видео, быть подписчиком моего канала и напишите свои мысли, вопросы или просто что думаете в комментариях. Итоги будут через неделю на втором канале Live и в группе ВК. Спасибо, друзья, за просмотр. Я не прощаюсь.